Нам пора начинать, обещайте смотреть. Мы за сценой уже, и парадик у всех мысли не в голове. Команды все вопреки, хотят к победе на ты, но ставки так высоки. А после вуза мама аудит, по плану проверим все, чики-чики-пуки там. Ошибок точно от нас не жди, на сцене сейчас не буди. Все так ждали КВН, прямо здесь и сейчас. Уютный ситуаз, уже все здесь, дом-дам, гудбай. Все благодаря высоких модерн. На сцене команда. На сцене команда. Так, стоп, а где наш конференц? Да здесь, я здесь, там, короче, ай, ладно. На сцене команда. Ого, вот это я проспала. Ну ладно, походу соберемся. Игра оффлайн. В две шеренги, становись! Раз, два, о, три в ряд. Какой же выбрать? Пикми, пикми, пикми. Американец и русский. Snickers. M&M's. О! Дети. Аня, почему до сих пор еще не убрала мусор? Ой, что это? Яблоко? Сила притяжения! Открой новый закон! Ой, дочь, что ты такое нарисовала? Это собака? Да, руки-крюки, вся в отца. Йо-хо-хо! Ну, я ж говорила. Ну, давайте знакомиться. Я белорус, а ты китаец? О, мой родный кут, як ты мне милый. А ты китаец? Ой, кажется, это плохо, надо зубы лечить. А ты, наверное, японец. Мафия. Город засыпает. Город засыпает. Засыпает город! Один студент вам или до следующему? Два студента вам или 4 следующему? 4 студента вам. Yes! О, кукушка! Кукушка, кукушка, скажи, а сколько мне лет осталось? А мне 5. Мне 5. Вроде Макаревич. Филин. Фух, кажется, успела. С вами была команда.